Bonjour à tous et bienvenue dans ce nouveau webinaire. Добрый день еще раз всем. Добро пожаловать на наш новый вебинар. Je vais vous présenter le produit ENT de la gamme Direct Сегодня я Hit. хочу познакомить вас с продуктом ENT гаммы Direct Hit. Donc ENT est destiné au bon fonctionnement des articulations. Продукт ENT предназначен для хорошего функционирования суставов. Alors, l'articulation, c'est un mécanisme complexe et fragile qui permet la mobilité entre deux os. Сустав – это сложный и хрупкий механизм, который обеспечивает подвижное соединение между двумя костями. L'articulation est composée de cartilage qui recouvre les surfaces osseuses de Итак, l'articulation. сустав состоит из хряща, который покрывает костную ткань сустава. Elle est également composée de ligaments qui relient les os entre eux. Также в сустав входят связки, которые соединяют кости между собой. Et de liquide synovial, un lubrifiant qui facilite le mouvement. Также в суставе находится синовиальная жидкость. Это такая смазка, которая облегчает движение. Alors, quelques explications sur le cartilage. Давайте немножко все-таки объясним, из чего состоит сам хрящ, что это такое. Le cartilage, c'est un tissu conjonctif dense et élastique qui protège les os des frottements et amortit les chocs. Итак, хрящи – это соединительная ткань, одновременно плотная и эластичная, которая защищает кости от трения и амортизирует удары. Le cartilage est composé de chondrocytes. Хрящ состоит из хондроцитов. Alors, les chondrocytes, ce sont des cellules qui synthétisent le collagène et donnent la résistance au cartilage. Хондроциты – это клетки хряща, которые синтезируют коллаген и придают хрящу сопротивляемость. Le cartilage est aussi composé de protéoglicanes. Также в хрящ входят протеогликаны. Alors, ce sont des molécules qui se gorgent de liquide synovial et permettent ainsi d'absorber les chocs. Это молекулы, которые наполнены синовиальной жидкостью и, соответственно, позволяют поглощать, амортизировать удары. Le cartilage contient également de l'acide hyaluronique. Также в состав хряща входит гиалуроновая кислота. L'acide hyaluronique, ça préserve le cartilage en veillant à l'élasticité des tissus cartilagineux. Гиалуроновая кислота защищает хрящ, сохраняет эластичность хрящевой ткани. Il est également composé de glucosamine qui maintient l'intégrité du cartilage. Также в состав входит глюкозамин, который поддерживает целостность хряща. De chondroïtine qui permet la formation et l'entretien du tissu cartilagineux. Хондроитин, который формирует и поддерживает хрящевую ткань. Et enfin, il est composé de collagène, une protéine fibreuse du tissu conjonctif qui donne la résistance au cartilage. Также в состав хряща входит коллаген. Это фибриллярный белок соединительной ткани, который обеспечивает прочность хряща. La dégradation de ce cartilage est due à différents facteurs. И разрушение хряща провоцируется разными факторами. Le vieillissement, puisque avec l'âge, le cartilage se dégrade et a tendance à se calcifier. В первую очередь это старение, потому что с возрастом хрящ деградирует, то есть разрушается, и имеет тенденцию к кальцификации, то есть отложению солей кальция в хряще. Il y a également les efforts répétitifs. La pratique intensive de certaines activités entraîne le surménage des articulations. Также к разрушению хряща могут привести повторяющиеся нагрузки, интенсивные нагрузки, связанные с определенными видами деятельности, которые влекут за собой перегрузку суставов. Il y a également les traumatismes. Des chocs répétés ou des blessures dégradent le cartilage. Также к разрушению хряща ведут разного рода травмы, удары, падения, особенно повторяющиеся. Все это разрушает хрящ. Et enfin, le surpoids
qui entraîne une surcharge pondérale au niveau des Ну articulations. и в том числе, конечно, ожирение, потому что излишний вес влечет за собой повышенную нагрузку на суставы. La dégradation apparaît lorsque les destructions ne peuvent être compensées par la génération d'un nouveau cartilage. И разрушение хряща происходит тогда, когда повреждения не могут быть компенсированы появлением новой хрящевой ткани. L'articulation n'amortit alors plus В suffisamment этом les chocs. случае сустав уже недостаточно амортизирует удары. Voyons maintenant quelles sont les conséquences de la dégradation de ce Давайте cartilage. посмотрим, к каким последствиям может привести разрушение хрящей. La dégradation du cartilage peut causer des douleurs Ну, в первую articulaires. очередь, это, естественно, суставные боли. La plupart du temps, elles surviennent et s'accentuent lors И, de как правило, эти боли появляются или усиливаются во время нагрузки, во время усилия. Une autre conséquence est la raideur articulaire qui cause une baisse de mobilité. Другое последствие может быть ощущение скованности в движениях, да, вызванное снижением двигательной активности, как правило, после сна, после долгого периода бездействия. Cette raideur articulaire se fait essentiellement ressentir après une période inactive. Когда вы неактивны, когда вы долго сидите, не двигаетесь. Enfin, la dernière conséquence d'une dégradation du cartilage, c'est la difficulté à marcher, à piétiner ou à porter des charges. Также мы можем наблюдать сложности во время ходьбы, как по лестнице, так и по ровной поверхности, при поднятии тяжестей. ENT, c'est le complexe d'ingrédients naturels qui va être capable de favoriser la régénération des cartilages. И таким образом ЭНТ – это комплекс натуральных ингредиентов, которые способствуют регенерации хрящей. ENT aide à régénérer les cellules. ЭНТ способствует регенерации клеток, Il soulage les gènes articulaires. облегчает суставные боли, Il lubrifie les articulations служит смазкой для суставов, et préserve la а также mobilité. сохраняет их подвижность. Alors, concernant la composition de ENT, il va procurer des ingrédients naturellement présents dans les articulations. Говоря об ингредиентах, которые входят в состав ЭНТ, давайте в первую очередь упомянем те, которые естественным образом вырабатываются нашим организмом. Alors, parmi ces ingrédients, on compte la glucosamine, la chondroïtine et le Это collagène. три основных ингредиента, да, то есть это глюкозамин, это хондроитин и это коллаген. ENT apporte également les vitamines et les minéraux impliqués dans le processus de synthétisation des protéines. Также в состав формулы ЭНТ добавлены те олигоэлементы и витамины, которые способствуют синтезу протеинов, синтезу белков. Voyons maintenant quelles sont les modifications qui ont été apportées à la Давайте formule. посмотрим, какие изменения мы внесли в новую формулу. Nous avons baissé le dosage en glucosamine en vue d'ajouter d'autres principes actifs essentiels. Мы немного снизили содержание глюкозамина в формуле в связи с добавлением многих других активных ингредиентов. Nous avons quadruplé le dosage Мы en в chondroïtine. 4 раза увеличили содержание хондроитина. Nous avons augmenté le dosage en Мы méthylsulfonylméthane. увеличили содержание метилсульфанилметана. Nous avons opté pour un bambou qui est riche en silice. Вместо обычного бамбука мы выбрали бамбук, богатый диоксидом кремния. Nous avons ajouté du collagène marin qui est un des composants clés des Мы articulations. добавили морской коллаген, который является одним из важнейших составляющих суставов.
Puis nous avons ajouté des vitamines et des minéraux qui sont essentiels pour le bien-être А articulaire. также в формулу мы добавили витамины и минералы, которые являются необходимыми для здоровья суставов. Donc voici quelques précisions sur notre hydrolysat. Давайте немножко поговорим подробнее о гидролизате морского коллагена, который мы используем. Donc, comme je l'ai mentionné, le collagène est un des composants principaux du Как я уже упоминал, коллаген – это один из главных составляющих хряща. Cette protéine fibreuse assure la cohésion, l'élasticité et la régénération des tissus. Это фибриллярный белок, составляет основу соединительной ткани организма, обеспечивает ее эластичность и прочность и регенерацию. Une supplémentation en collagène redonne au corps les acides aminés nécessaires pour la régénération. Таким образом, добавление в формулу коллагена дает организму незаменимые аминокислоты для регенерации хряща. Le collagène présent dans le cartilage permet aux articulations de résister aux forces. Таким образом, хрящевой коллаген повышает способность суставов противостоять давлению извне, ударам и прочим нагрузкам. Concernant la vitamine C, elle agit de manière complémentaire avec le Что collagène. касается витамина С, витамин С сотрудничает с коллагеном. La vitamine C, elle participe à la А formation du collagène. точнее, витамин С участвует в выработке коллагена. Et je rappelle que le collagène va justement apporter l'élasticité indispensable Я еще раз хочу напомнить вам, что коллаген совершенно необходим для того, чтобы придать необходимую эластичность движению. Pour ce qui est de la glucosamine et de la chondroïtine, elles sont également des pièces maîtresses du cartilage. Говоря о глюкозамине и хондроитине, мы можем сказать, что это еще два основных составляющих хряща. La glucosamine et la chondroïtine sont produites naturellement par l'organisme. И глюкозамин, и хондроитин естественным образом производятся в нашем организме. La glucosamine et la chondroïtine confèrent au cartilage ses propriétés d'élasticité, de solidité et de Глюкозамин и хондроитин придают нашим хрящам эластичность, прочность и гибкость. Le méthylsulfonylméthane est également un actif clé. Метилсульфанилметан – это тоже ключевое соединение. C'est un composé soufré qui aide à maintenir en bon état les tissus conjonctifs. Это сероорганическое соединение, которое помогает поддерживать в хорошем состоянии соединительные ткани. Le méthylsulfonylméthane participe à la constitution des protéoglycanes. Метилсульфанилметан входит в состав протеогликанов хряща. Concernant la vitamine D, elle occupe également une fonction clé dans l'ossature et la fonction musculaire. Витамин D также занимает одну из ключевых функций в костной ткани и функционировании мышц. La vitamine D contribue également au fonctionnement normal du système Также мы с immunitaire. вами знаем, что витамин D способствует нормальной работе иммунной системы. La vitamine D est donc impliquée dans le processus responsable de la dégénération. Таким образом, витамин D непосредственно вовлечен в процесс, который отвечает за регенерацию хрящей. Alors, quelques mots concernant les oligoéléments. Давайте немного упомянем и об олигоэлементах. Nous utilisons un extrait de bambou qui contient 75% de В silice. нашей формуле ЭНТ мы используем экстракт бамбука, который содержит 75% диоксида кремния.
La silice est bonne pour les articulations et favorise le confort. Диоксид кремния очень полезен для суставов, способствует их комфортной работе. Concernant le manganèse, il intervient dans la formation des protéoglicanes. Марганец, в свою очередь, участвует в формировании протеогликанов. Le manganèse est donc responsable également de la régénération des tissus И capillaires. таким образом, соответственно, он необходим для процесса регенерации хрящевых тканей. Enfin, le cuivre contribue au maintien de tissus conjonctifs Ну normaux. и, наконец, медь способствует поддержанию соединительных тканей в рабочем, хорошем состоянии. Pour conclure, ENT apporte les principes actifs qui participent à la régénération du cartilage. В заключение мы можем сказать, мы уже убедились в том, что ЭНТ – это настоящий коктейль активных ингредиентов, который способствует регенерации хрящей. Une fois absorbés, les principes actifs se retrouvent dans l'organisme et favorisent leur réhydratation. Как только вы употребляете этот продукт, как только вы проглатываете капсулу ЭНТ, активные действующие вещества попадают в ваш организм, способствуют регидратации тканей, способствуют их регенерации. Ce webinaire touche donc à sa fin. Наш вебинар сегодняшний подходит к концу. Merci à tous pour votre Большое attention. спасибо вам всем за ваше внимание. Bonne journée. Au Всем revoir. хорошего дня, до свидания и до новых встреч.